Всем привет, начинаем разбор. Показываю сначала правую руку. Какие ноты? Давайте и покажу одним пальцем. Ля, си, до, до, до. Ля, соль. Еще раз. Одним пальцем. Ля, си, до, до, до. Ля, соль, фа, соль, ля. Си, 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 ре, ре, си. Ля, соль, соль. Показываем далее. Покажу одним пальцем, озвучиваю ноты. Фа, соль, ля, ля. Ля, си, до, до. Си, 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 ай, си. До, ре, ре, ре. До, ре, ми. Еще раз. Еще раз покажу, давайте сначала. Это у нас получается полностью куплет. Куплет мы с вами разобрали правой рукой. Теперь посмотрим припев. Покажу одним пальцем и озвучиваю ноты. До, ре, ми, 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 фа, ми, ре, ре. Си, до, ре, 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 до, ре, ми, фа, ми, ре. Далее. Ну и покажу одним пальцем. Ля, си, до, до. Си, до, ре, ре. До, ре, ми, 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 си, си, ля, ля. Еще раз полностью вам припев сыграю. Правую руку мы с вами разобрали. Давайте посмотрим левую руку. Играем сначала. Сначала идет ля минор. 4 раза. Далее ре минор. Тоже 4 раза. Смотрите, как соединяем. На бас мы играем ля си. На аккорд. То есть, извиняюсь. На бас играем ля. На аккорд си. На до бас. На второй до аккорд. На третье бас аккорд. Далее.
на ля бас, на си аккорд. Далее переходим на ре минор. На фа играем бас, на си аккорд и на ля бас аккорд. То есть мы его тянем все время, да? Раз, два, три. То есть на ля мы играем три раза бас аккорд. Еще раз. Далее в левой руке мы поднимаемся на соль мажор. То есть 4 раза мы играем соль мажор и 4 раза до мажор. Соединяем, да? На первый си бас, на второй аккорд, на третий опять бас, на ре играем аккорд, опять на ре бас, на си аккорд, на ля бас, на соль аккорд и спускаемся на соль мажор. Раз, два, три, четыре. Далее, смотрите, в левой руке мы идем на ре минор. Четыре раза ре минор, четыре раза ля минор. Как соединяем? На фа играем бас аккорд, на соль бас, на ля аккорд. Далее на ля два раза бас аккорд. Поднимаемся в левой руке на до мажор. На до играем бас, то есть бас аккорд, на ре бас, на ми аккорд, далее ми играем два раза бас аккорд. Далее смотрите, в левой руке мы переходим на соль мажор. Четыре раза играем соль мажор. Далее два раза до мажор и два раза ми септаккорд. Как соединяем? На си играем бас, на до аккорд, на ре бас, на второй ре аккорд, на третий ре мы играем бас аккорд. Далее на до бас, на ре аккорд. Далее ми тянем. И тут два раза до мажор и два раза ми септаккорд. Еще раз полностью вам припев сыграю. На до играем бас, от ля минор, да? На ре играем аккорд, на ми бас, на второй ми аккорд, на третий ми бас, на фа играем аккорд, на ми бас, на ре аккорд. Далее, смотрите, ре мы тянем, тут играем 4 раза ре минор. Играем бас от соль мажор, да? На до играем аккорд,
на ре бас, на второй ре аккорд, на третий бас, на сейчас на до ре играем аккорд. Еще раз. Извиняюсь. Еще раз. На си аккорд. На до бас. На ре бас. На второй ре аккорд. На третий ре играем бас аккорд. Далее на до бас. На ре аккорд. Далее смотрите. На ми мы спускаемся на до мажор. Тянем его бас, аккорд бас. На аккорд играем фа ми. И ре, на ре играем тот ми септ аккорд. Вот она. Далее, смотрите, играем. Очень красивое место, гармонически. На ля играем, тут у нас фа мажор. На ля играем бас аккорд. На си бас. На до аккорд. Далее, на второй до играем бас аккорд. Два раза бас аккорд, да? Далее, смотрите, в левой руке мы идем на ре минор. Ритмически такой же рисунок. На си играем бас аккорд. На до играем бас. На ре аккорд. Далее на ре играем два бас аккорд. Далее, смотрите, мы поднимаемся на ми септ аккорд. Тут на до мы играем бас, на ре аккорд, на ми бас, на второй ми аккорд, на третий бас, далее на си аккорд, второй си бас, на ля аккорд и в левой руке спускаемся на ля минор. Тут мы играем бас аккорд и вместе нажимаем. Тут тянем, да, в правой руке. Еще раз. Очень медленно от начала до конца вам играю. Песня.